Знали ли вы, что для жарки сало предпочтительнее растительного масла? Оно безопасно нагревается почти до 200 градусов, прежде чем начнут выделяться вредные вещества, в то время как подсолнечное масло уже при 110. Свиное сало обладает ценными свойствами, что удивило ученых. Это доступное средство для продления молодости. Оно содержит селен, необходимый для здоровья щитовидной железы и сосудов, снижает уровень плохого холестерина и обладает противовоспалительным действием. Ежедневное употребление 10-20 грамм сала с утра стимулирует выработку желчи, которая выводит токсины. Сало богато витаминами, поддерживающими иммунитет, мозг, суставы и гормональный фон, что обеспечивает энергию, устойчивость к стрессу, хорошее настроение и либидо. А если хотите узнать больше о способах оставаться молодым, то переходите по ссылке в шапке профиля.